Обиходить себе толком некогда. Вы видите, какое время, ничего не сбиваем дел. Поэтому считайтесь со временем и молитесь на ходу, чтобы ум не был празден. Едете в дорогу и молитесь. Идете где-то, молитесь. Делайте чего-то, молитесь. Ушла молитва, опомнились, снова обращать. Так сильна молитва Иисуса, что под небом нет сильнее оружия, как она. Но за ним враг нападает. Вперед надо прочитать с утра 50 раз «Святый ангел Божий, хранитель мой, моли Богом не грешным». Тогда уже сутки целые, врагу нет места. Уже вправо он не свалит прелесть. Вот это вот цените этот момент. Она будет постепенно увеличиваться, усваиваться, и ступенями будет от силы в силу переходить. Сразу она, ее и не выговорит. А когда навыкнешь, тогда она легко уже выговаривает. Следующая ступень, она непрестанная, она уходит в суете. Ушла, ворочается. Ушла, ворочается. И покуда не перейдет, она постоянно. Ну, это годы проходят. А на этой ступени, когда укрепитесь, тогда уже следующая ступень. Вы будете спать, и она будет идти. Потому что она навыкла. Это еще высшая ступень. И последняя ступень, то, что вы в Евангелии слышите. И придем, и обитель в него сотворим. Уже Святая Троица, Бог Отец, Бог Сын, Бог Дух Святый. Человек тогда становится выше земли. Тогда ему вот эту благодать, он предвкушает Царствие Небесное, тихая радость в нем, в сердце, внутри. Это последняя ступень. Показывал же нам Господь на подвижниках этих оптинских старцев, которые поднимались над койками и полметра, молясь за них, за весь и за всех. Показывал Господь, какая сила благодати, уверяя нас, чтобы мы, эти поколения, руководствовались этим, что это достижимо, что это только трудами достигает. Как и предупредил Господь. Путь этот тернистый, говорит, спасение. Немногие находят его, но нудницы наследуют Царствие Небесное. Иго мое благо и бремя мое легкое. Если в Боге все легко будет, а не в Боге все тяжело будет. Вот этим руководствуйтесь. И в этом утешайтесь. И Господь будет с вами. И все входы и выходы ваши будут благословлены. Чего не начнете, во всем успеете. Потому что Господь будет спускать помочь. Да благословит Господь вас. Вас и домы ваши миром, любовью.